Привет, вы на канале Rainbow Toys, и сегодня мы будем открывать LOL, как и в последнем видео. И еще мы будем делать сквиши бумажные своими руками с логотипом LOL. Вот так он будет выглядеть. Я его еще не закончила, но в видео я его закончу. Ладно, первый слой. Кто будет? Давай я. Окей. Открываем. Под ним должна быть подсказка. Здесь подсказка Star Power. Вот так она выглядит. И мы говорили в последнем видео, что нам очень нравится куколка по имени Фарао и Юникорн. Из-за этого у нас один шанс, что нам она попадется. Вот так. София открывает второй слой. Помочь, София? Да нет, я сама смогу. Как-то смогу самой. Так. Давай я лучше попробую. Как-то это смогу. О, смогла. Что? Да, совсем. К сожалению, маленьким детям не так легко открывать эти лолы. Под этим слоем должно быть стикеры, которые можно наклеить на вкладыш. Такой вот такой светло-желтый. А где? Ой, вот она прилипла. Вот обычная, как всегда. Обычная, чуть-чуть порвалась, приклеилась. Вот, так выглядит оно. Сейчас у нас должна быть татушка. Это Аня откроет татушку. Так. Ой. Спиралью пошло. Вот так. Ой, я инструкцию с собой. Опс. Вот такой, смотрите, у нас такой фотоаппарат. Смотрите, видеокамера и вот такая ленточка. Да. Кстати, это вот эта подсказка для клуба театра. Ой, смотрите, вылезает пакетик, наверное, оттуда. Надо крутить барабан, чтобы узнать, какие там сюрпризы. Ладно, первый нам показывает вот этот сюрприз. Такой же там. У нас там, наверное, будет бутылочка. Так. Костюм? Да, костюм. Как всегда, как в последнем видео. Давай. Ой. О. О, смотрите, это такой костюмчик красивенький. И мы хотели Юникорн. Это и есть единорожка. Круто. Да. Она опять же на манекенчике прозрачном. Да. Выглядит очень мило. Тоже в пастельных цветах. Вот так она выглядит. Я открою следующий сюрприз и кручу барабан. У нас странно. Смотрите, у нас почему-то мы же только что один открыли, а у нас два пустых. Смотрите, вот здесь нету ничего. А мы открыли только один сюрприз. И здесь тоже ничего нет. Это очень странно, подозрительно. Открываем следующий сюрприз. Там бутылочка. Раз. Какая красивая бутылочка. Она мягкая.
Она золотистой крышечкой, а это белая. Теперь открывает. Вот такие у нас ботиночки синенькие с носочками. Это больше как бирюзового цвета. Так. У нас здесь уже наша ленточка, за которую мы будем тянуть. Следующий сюрприз. О, мы все уже сделали. Так что сейчас тянем, и будет поп большой. Так, готовимся. Раз, два, три. Смотрите, как много конфетти. Вот это да, так много конфетти у нас еще никогда не было. Там тоже, наверное, сюрпризы купол? Не-а. Так, я буду открывать куколку. София сначала откроет ее аксессуары. Сосочка и вот такой единорог. И вот это. Вот так оно красиво выглядит. Вот такой ободочек. И вот такая золотая сосочка с таким золотым рогом. Теперь открываем саму куколку. Раз, два, три. Вау, какая она крутая. Я мечтала о этой куколке. Вот это да. Я сейчас вам ее покажу. Надо поправить ее ножки. Вот так. И смотрите, вот так она выглядит. Такая миленькая. И видно, что она будет менять цвет, потому что, видите, это черные следы. Она такая хорошенькая, и у нее два хвостика и такие пастельные волосы. Давайте же ее оденем. Вот здесь еще у нас есть инструкция. Так она выглядит, очень уж длинная. Вот так она выглядит. Здесь все написано. Потом у нас вылетел вкладыш. И нам попалась юникорн. Это единорожка в переводе. Вот она в театр-клубе. Она должна... Либо она меняет цвет, либо она плевается. Сейчас мы посмотрим, какой цвет она может менять. Способности нет. Вот у нас есть теплая вода и холодная, потому что в конфете поп может некоторые куклы менять цвет в теплой воде. Теперь давайте проверять, что у меня может быть. В теплую начала. В теплую она не меняет цвет. Теперь ее опустим в холодную воду и узнаем, что она может ли менять. Ничего не меняется. Странно. Правда, у нее ничего не меняется. Но странно, что купальник у нее такой. Может, это должно так быть? Или наша холодная вода не такая уж холодная? Странно. Значит, она рыгает, а не меняется. Давайте же перейдем к сквиз. Еще нам понадобится 2 рулона ваты. Я для всяких случаев взяла 2, но возможно нам понадобится только 1. Посмотрим. Для начала вы должны или распечатать, или рисовать этот логотип. Как его рисовать, вы можете посмотреть в интернете. И я сейчас его доделаю, делая наши вот эти в горошек делаю буквы черным фломастером. Я сейчас их доделаю и вернусь к вам опять. Я дорисовываю последние 3 должны. И готово. Ой. София пока у нас превратит
превратилась в бебика. И вот так выглядит логотип. Вы можете, конечно, посветлее цвет, но я взяла такой, потому что, мне кажется, больше похоже на оригинальный логотип. Теперь нам надо, осторожно, надо вот это в две части вот так сделать. Теперь мы вырезаем это все. Быстренько. Давайте, я уже вырезала, вот так он выглядит, две части должны быть. Теперь надо его покрыть скотчем, чтобы он не так быстро порвался. Я беру обычный толстый скотч, с тонким тяжелее все делать. Так, покрываем его. Пока я его покрываю, маленькая пауза. Вот я обклеила две стороны, и вот у меня так получилось. Не забудьте вторую сторону обклеить, чтобы было штабели. И теперь надо взять кусочки маленькие скотча и их обклеивать. Еще будьте осторожны, надо оставить маленькое отверстие, чтобы заполнить туда вату. Так, просто постепенно. А если у вас такое закругление, как в букве О, вы берете просто кусочек и на нем делаете такие, как отрезываете такие. Вот так должно получиться. Вы должны потом заклеить это. И потом оно все покрывает эти маленькие обрезки. Не мучиться резать маленькие кусочки, так легче делать. Я сейчас доделаю это все и вернусь. Вот такой у меня сквиш получился с логотипом Лол. Я оставила эту дырку, как вы помните, засунула туда пух и закрыла это отверстие. Вот такой сквиш у меня получился. Он мягкий, но он чуть-чуть получился кривоватый. Здесь не попал пух, букву L, но все равно он очень мне нравится, мягенький. И вот я вам показала, какую куколка моей сестре попалась и как сделать такой бумажный сквиш. Пока и до новых встреч!